Двое неизвестных проникли в их дом в масках, где угрожая оружием, предметами похожими на оружие, это был пистолет и нож, с угрозой их применения, завладели их материальными ценностями и, кроме того, похитили ружье, охотничье ружье официальное и семь пачек патронов к нему. Была организована работа по раскрытию данного преступления максимально по горячим следам организованы мероприятия на сбор информации о лицах, которые могут быть причастными к совершению данного преступления. И уже в дальнейшем в ходе отработки мероприятий, проведению мероприятий, была получена информация о причастности жителей одного из районов Николаевской области к совершению данного преступления. Согласно мероприятиям, которые проводились, информация была внесена в единый реестр досудебных расследований по признакам статьи 187, части 3, разбойное проникновение, разбойное нападение с проникновением в жилище является особо тяжким преступлением. Мы проводили мероприятия различные, как и гласные, так и негласные следственные разыскные мероприятия с целью документирования преступной деятельности. Были проведены порядка 15 обысков, изъято похищенное как похищенные с разбойного нападения, так и вещественные доказательства по другим преступлениям, на причастность к которым на данный момент не отрабатываются. Изъяты, кроме этого, оружие, это обрез охотничьего ружья, пистолет Макарова с глушителем и патроны к нему. Также было изъято похищенное ружье, на селе Трикраты, которое было предметом посягательства. Все эти, члены этой группировки преступной на данный момент арестованы. Чоловік і знаходиться у слідственному ізоляторі. Почому це так? Як? Я никому, в житті нікому не довжені ні одного рубля. В житті ні одної копейки, понимаете? і так хочу свого сина з пайщиками розчитали все. Ну, подозреньо й багато було, бачити. Молодці хлопці. Вони, я знаю, я знаю, як з вони формірували перед тим, як братських присутників, вони троє суток додому не ходили. Спасибо милиции, да. Спасибо нашим. Оперативно хлопцы сработали.